Ты не согреешься, нарисовав камин, хоть будешь долго на огонь смотреть, хоть дом обклеишь сотнями картин, одни тебя не смогут обогреть. И говоря о Божьей силе вновь, во всех делах Спасителя Христа, и воспевая Господа любовь, следи, что было подлинное там. В свидетельстве твоем пусть будет каждый раз, живет огонь от Божьего костра, а если вдруг от ветра он погас, пусть будет настоящая искра, хоть маленький, но чистый огонек. Господь способен и его раздуть, чтоб он на свет кого-нибудь привлек, согрел и оживил кого-нибудь. Но если за словами нет Христа, и подлинной любви, и жизни нет, то сколько б истин не прочел с листа, никто не будет пламенем согрет. Аминь.